Всем, всем привет! И сегодня я вам расскажу, как делать э, конвертик для личного дневника. Сегодня нам потребуется клей, вот обычный клей, карандаш, э, потребуется заготовка сердечко. Э, вы пока делаете, э, и мы мы продолжаем. Кому интересно, вот мой личный дневник. Следующее видео будет как раз о нем и о коробочке, в которой он лежит. Вот такой вот личный дневник. Вот. А теперь перейдем к самому конверту. Вы должны ну, вырезать вот такое вот сердечко, разрисовать его или взять такую бумагу, которая уже разрисована. Теперь переворачиваем на белую сторону. И что же мы делаем? Что ж, вы должны были загнуть вот вот это вот. Вот эти вот штучки, я не, я не знаю, как они называются, извините. Вы можете все, что хотите, в комментариях про это писать, но я не знаю. Вот. Вот должно быть получиться вот так вот. Четвертый этап. Мы берем и промазываем вот здесь вот клеем. Я поставлю на паузу, а вы пока промазывайте, потому что мне неудобно одной рукой открывать клей, и намазывать. Ну, вы поняли. Нужно было намазать вот эти вот штуки. Я их намазала. Ой, чуть не приклеилась. Вот. Я их намазала, и теперь мы переходим к основанию. у меня как вы видите, у меня получился вот такой вот конвертик, потому что я загнула вот, вот эти вот части, как вот здесь вот, ну вот видно, пополам согнула их. И теперь у вас должно быть вот так вот немножечко неровно должно получиться. И теперь мы вот так вот загинаем. У нас получается конвертик. Это было все мое видео про конвертик. Кому понравилось и у кого получилось, поставьте мне лайк, подпишитесь на канал. Я буду ждать. Это было видео о конвертике. Всем пока-пока.